Наша позиція тут ясна. Ми за мир у регіоні, особливо щодо кримських татар. Ми багато разів обговорювали ці питання з дружньою Росією, особливо з паном Путіним. З цього приводу буде посередництво. Ми обговоримо це питання з ними. Ми хотіли б брати участь у вирішенні цього питання, розвиваючи ці переговори як з Україною, так і з Путіним. Как вы думаете, почему сейчас вдруг появилось такое очередное заявление? В последний раз, если не ошибаюсь, Реджеп Тайип Эрдоган высказывал подобную инициативу в 2018 году. Тут важко сказати безпосередньо, що вплинуло саме на це рішення саме зараз, але в цілому воно вже давно на порядку денному. Вже давно говорили про те, що хтось має стати цим посередником, тому що з одного боку були європейські країни, в тому числі Франція, якщо ми пам'ятаємо, вона також претендувала на роль певного такого перемовника, але потім щось не склалося і, скоріш за все, Франція просто відійшла від цієї достатньо, будемо відверті, невдячної справи бути посередником з Росією. Тому що там, де зав'язана економіка, там, де зав'язані багато політичних еліт, економічних, там дійсно важко балансувати. І тому зараз на тому фоні, що Ердоган дійсно став цим перемовником, це певним чином достатньо позитивний знак. Тому що, знаючи Ердогана, знаючи те, що він дійсно, скажімо, визнає окупацію Криму, але при цьому він співпрацює з Російською Федерацією, можна сміливо говорити, що буде хоча б певний дискурс. Це не буде гра в одні ворота. Ну, когда он говорит о посредничестве, то есть как это может быть? Это может быть очередной какой-то саммит с участием лидеров Турции, Украины и России? Или что? Какой-то формат можна припаркувати? От насправді це не має значення, тому що буде це чи просто якась зустріч, там, не знаю, навіть якщо це буде десь, скоріш за все, якщо це буде зустріч, це буде нейтральна територія, це однозначно, і скоріш, мабуть, за все, Турція. З іншого боку, ми ж розуміємо, що тут головне результат, тому що це може бути обмін військовополоненими, що нас теж влаштовує. Це може бути якісь поступки з боку там перепідписання певних домовленостей, що теж для нас. Одним словом, для України в даному випадку все, що буде носити ефективний характер, буде в плюс. Просто, на мою думку, зараз Ердоган – це дійсно авторитетна особа, яка має певний такий, не побоюсь цього слова, шарм, або харизму на міжнародній арені і як лідер. І те, що він може вплинути, це факт. Тому що, якщо пам'ятаємо навіть останню прес-конференцію Зеленського, він дійсно говорив про те, що Ердоган – один з найбільш таких потужних лідерів, який насправді може допомогти Україні в цих найболючіших питаннях. Я, кстати, напомню, что президент Украины Владимир Зеленский на своей пресс-конференции, которая прошла 26 ноября, сообщил о том, что список политических заключенных, который он передавал Реджепу Тайипу Эрдогану и не только другим западным партнерам, Реджеп Тайип Эрдоган же передал президенту России Владимиру Путину. А с нами сейчас на прямой связи дипломат и эксперт по международным вопросам Юлія Смоловська. Пані Юлія, вітаємо вас. Селям алейкум. Селям. Пані Юлія, чуєте нас? Селям алейкум. Да, чую. Пані Юлия, наверняка вы слышали последнее заявление Реджепа Тайипа Эрдогана, который сказал, что готов выступить посредником в конфликте между Украиной и Россией. Как вы думаете, насколько это реально? Реально ли возможна какая-то трехсторонняя встреча трех лидеров Украины, России и Турции или какой-то либо другой формат? У меня большой скепсис по поводу того, что сейчас это может быть результативным, поскольку нужно брать во внимание всю сложную комбинацию игры и взаимных интересов, которые есть у Турции и России. И они не ограничиваются только Украиной. А если мы говорим об Украине, то здесь скорее у России есть претензии к Турции за использование и продажу байрактаров Украине. Вот. Они не были высказаны публично, но недовольство российская сторона выражала. И она неоднократно подчеркивает о том, что Украина получает там дополнительное вооружение и предоставление Украине оружия только нагнетает, дестабилизирует обстановку и так далее. И Турция тоже может там фигурировать. Потом есть Нагорно-Карабахская проблема, где страны Турция и Россия могут либо сотрудничать, либо конфликтовать вокруг сфер влияния, зон интересов. Поэтому у России на сегодняшний день очень комфортная позиция. Она имеет видимое тактическое преимущество в этом противостоянии с Западом, и у нее нет острой необходимости торопить с переговорами.
Потому что даже сегодня заявление посла Германии в Украине госпожи Фельдхузен красноречиво говорит о том, что сейчас минский и нормандский формат, по сути, заведены в тупик, и давайте подождем лучших времен, когда уже у нас будет правительство запущено в работу, в Франции пройдут выборы, и Россия начнет испытывать политическую волю договариваться. То есть мы понимаем, что сейчас эта ситуация для России терпима и комфортна, тем более, что ставки выросли настолько, что идут торги сейчас за переговоры со Штатами, в том числе, которые будут касаться Украины. Ну и Поэтому я плюс не ко всему, думаю, что... сегодня уже пресс-секретарь Путина Песков отреагировал на заявление Реджепа Тайипа Эрдогана. Он сказал, что, цитирую, «дело в том, что Россия не является стороной конфликта. Найти пути решения проблемы будет невозможно». Конец цитаты Пескова. А в таком случае тогда возникает вопрос, а зачем тогда это нужно Эрдогану? Почему именно сейчас он озвучивает такие тезисы? Какой реальный интерес Эрдогана, если отодвинуть в сторону вот эти все патетические, пафосные заявления о мире, безопасности и так далее? Ну, дело в том, что вы же хорошо знаете, что у Турции есть вполне обоснованные амбиции претендовать на региональное лидерство в регионе и, собственно, следовать той стратегии достижения своих национальных интересов, в том числе за счет расширения своего влияния в регионе, которые они идут, невзирая на видимое противоречие и конфликтность с союзниками по НАТО, напряжение со Штатами и так далее. Поэтому имиджево господин Эрдоган тут ничего не теряет в этой ситуации. И, возможно, его готовность была продиктована тем, это допущение, я не говорю, что это так и есть, но это допущение, что он понимал, что российская сторона скажет «нет». Но имиджево для Турции это очень выгодно, в том числе для укрепления наших двусторонних связей, в том числе для укрепления вот этого сотрудничества военно-технического, которое есть. Поэтому, в принципе, на его месте, мне кажется, любой бы поддержал эту идею, тем более, что есть предыдущий позитивный опыт, где он действительно сыграл серьезную роль, вы правы, в 2018 году, и это было очень эффективно и эффектно. Поэтому я думаю, что комбинация вот этих всех соображений привела к тому, что он сказал, что да, я готов это делать, и выступил с этим инициативным шагом.